Вот еще одна нарезочка. Еще парочку кинул. Рыженький впереди и сзади красненький. Стоят ровно над домом. Ветра, я повторяюсь, где-то 3 метра в секунду ветер. Северный. Вроде как и маловато. Ну ничего, нормально для тренировки. О, даже чуть-чуть пытаются. Ну ровно над домом чуть-чуть проходят наперед даже детвора. Вот они. Только домой, только на свой дом должны сесть. Так, все правильно. Только домой. Молодцы. Все, вот себе на крест, все правильно. На крест так и должно быть.